Веду посадил на вышку. Как бы не научилась она у нас через крышу драпать. Да, Веда? Эй, бандитка. Если научится спрыгивать, труба, придется пересаживать ее. Веда. Ну что, слезешь? Нет. Атаман все у Рунки пасется. Рунка у нас загуляла. В лес никто не ходит. Все, охота на медведя закончилась. Все сидят. Рунка загуляла, так атаман все, то есть это, Велес от нее не отходит. Ну что, Ветка? Веда. Веда. Не хочешь слезать или не умеешь? Посмотрим, спустится или нет. Багира-то любила на ней сидеть. Багиру сейчас перевел в другой вольер. Да, Велес? Велес.